Здорово, с вами Каска. Наконец-то наступил тот день, когда я вам расскажу, что такое оптимизация SSD дисков. Сколько существует Windows 7, 8, 10, и люди до сих пор за такое количество времени думают, что оптимизация это и есть дефрагментация. Под каждым моим роликом находятся такие умники, которые пишут, что не нужно делать оптимизацию SSD дисков. Якобы Windows тупее, чем вы, и портит ваши диски. Кстати, скорее всего данный YouTube канал и задал этот тренд. А многие из вас повелись и отключили довольно-таки полезную функцию. Но нет, такое время давно прошло. Windows умеет отличать SSD от HDD. Правда, бывают такие случаи, скорее 1 на миллион. И то по большей части по вашей вине, что винда не может отличить ваши диски. Проверить это очень просто. Открываем мой компьютер, на любой из дисков нажимаем PKM, свойства, сервис и оптимизировать. Если у вас установлен SSD диск, но он определяется системой как жесткий диск, то нужно сделать несколько махинаций. Для начала открываем от имени администратора командную строку, либо же PowerShell и вводим данную команду. После того, как она закончит, можно снова проверить, видит ли она SSD. Если да, снова проверяем, активирована ли поддержка Trim. Для этого снова открываем командную строку и вставляем скопированную команду. Кстати, все эти команды будут в описании. Если у вас раздел NTFS и RFS определяется как 0, значит все хорошо, Trim активирован. Если же указана единичка, допустим на NTFS, копируем команду, вставляем в KMD и нажимаем Enter. То же самое проделываем и с разделом Refs. Хорошо, если вам кнопочка оптимизировать, а не дефрагментировать ничего об этом не говорит, вы не верите винде, думаете, что нажимаете оптимизировать, а на самом деле назло вам винда специально делает дефрагментацию и портит ваши диски, для того чтобы вы чаще их покупали. У Microsoft ведь контракт с SSD накопителями. Ладно, если что, это шутка, а то найдутся такие люди, которые поверят, что майки и правда ломают ваши диски. Так что же такое оптимизация SSD и HDD дисков? С HDD все четко и понятно, это по сути та же дефрагментация, которая была еще аж с Windows 7. Нажимаете сначала анализировать, а потом уже оптимизировать. Если что, даже указано сколько процентов фрагментировано. На SSD, заметьте, такого нет. Так что же произойдет, если мы нажмем на твердотельный накопитель эту загадочную кнопочку оптимизировать? Пырапам, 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 парапам, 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 пам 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 пам, парапам. А ничего сверхъестественного не произойдет. Windows посылает контроллер дополнительного набора команд Trim сразу для всего тома. То есть в зависимости от контроллера SSD сбор мусора может выполняться сразу по факту получения команды Trim, либо откладываться до периода бездействия. Отключая оптимизацию дисков или планировщик заданий, вы понижаете производительность накопителя. Еще раз объясню более подробно. Оптимизация SSD подразумевает обычно только анализ файловой системы и принудительная подача команды Trim с учетом этих данных. Если контроллер и прошивка понимают команды Trim, то будет меньше шансов на неожиданное ухудшение скорости записи, вплоть до 0 байтов на несколько секунд, когда SSD зависнет, пытаясь в срочном порядке найти чистый блок. Зависания могут произойти из-за того, что нет оптимизации SSD, то есть Windows не отправляет команду Trim. По сути, все гораздо проще, чем могло казаться на самом деле. Да та же дефрагментация жесткого диска от Windows 10 гораздо легче, чем от любого другого стороннего софта. Засекайте по времени и делайте скриншоты анализаторов винды. Винда справится за 10 минут, а любой другой софт произведет дефрагментацию более чем за 30, а то и час. Еще вам накину кое-какую мелкую деталь. Допустим, у меня 2 SSD и 1 HDD. Когда я отключаю оптимизацию по расписанию, происходит следующее. Мой жесткий диск не дефрагментируется, когда это нужно делать обязательно после определенного количества времени. А если у вас десятка стоит 2 года, 3, как мне иногда пишут, то пиши пропало. Там просто жопа всей вашей файловой системе, файлом реестра, куча ошибок и так далее. Собственно, из-за этого и тормозит ваша система. Это я имею в виду в 90% случаев. Да, некоторые могут следить за виндой, все делать четко по расписанию, не засирать ее всем этим кэшем, мусором и так далее. Но это скорее исключение из правил, чем сама суть. Как-то так. Я надеюсь, что многие из вас поменяли свое мнение по поводу оптимизации SSD дисков, что в этом ничего страшного нет. Раз в месяц можно производить оптимизацию. И тогда ваши диски скажут вам спасибо. Если ролик вам понравился, буду благодарен за большие пальцы вверх и подписку на канал. До скорых встреч!